Это наш первый выезд, такой прекрасный, классный отдых. Вечер у костра. Отдохнули душой. О, птички полетели. И насладились природой. Май месяц. Мы приехали кайфануть. Вот так вот. Да, любимая? Айда сюда. 17 мая сегодня. 2025 года, да? Да. Вот такой Время уже 8 час. Вот такой вот кайф на речке. Ну, блин, сейчас немножко ветерок дует. Классненько так стало. Да, прохладно стало, так да. вообще кайф. А то Грета, днём тебя там, да, не хватает возле нас, а, Гретуська? Угу. Пусть лежит.